Дома приходит в ранце, день. А еще в ночи пришел, что ключом все открывает. А кто в ночи приходит? Матери. Кто Матери. с вами это? Вы Матери. же знаете все прекрасно. Да. Отец Иоанн с вами вместе строил этот храм Синтолога. с каждой слезой, политой молитвой, каждый кирпичик, каждая икона. Ну, братья и сестры, мы дожили до времен, когда нам надо немножко потерпеть. Не каждому поколению выпадает возможность немножко принять на себя исповедический фонд. А вот вам и нам с вами такая возможность Богом предоставлена. Поэтому немножко надо потерпеть. Что главное помнить? Не озлобляться на тех людей, руками которых действует сила. Вот на этих военных, которые захватывали, на полицейских, которые бездействовали. Даже на этих представителей ПЦУ, которые это все организовывали, на каждого по отдельности не нужно озлобляться. Это такие же люди. У них тоже дети, у них тоже родители. Да, кто-то сознательно из них служит злой силы, кто-то обманывает. Но это все люди, которым нужно будет отвечать перед Богом. И не надо их воспринимать как личных врагов. Почему? Потому что личных врагов, Господь сказал, о а них молиться и благословить. Не надо особо. Чтобы... Но в то же время нужно путать эти людей, которые являются сейчас просто оружием, той, той силой, которая захватывает нас. Которая пытается нас Которая разрушает православные правы, как это, как это, как это, как это, И которая, если Господь попустит еще побыть какое-то время на нашей земле То она нашу церковь и уничтожит до нуля С прахом смешает Камня на камень не оставит Мы враги для злой силы Только потому, что мы исповедуем Христа Только потому, что мы его церковь здесь только потому, что совершается в нашей церкви таинство тела и крови Христова. А поэтому для злой силы вы враги. Вот не нужно путать этих конкретных людей, несчастных исполнителей, с той злой силой, которая нас пытается уничтожить. Вот за нее молиться не нужно. Вот ассоциировать себя с этой злой силой и помогать ей. Действами или материально не нужно сожалению, не все это понимают. Становиться на одну сторону с той злой силой, которая уничтожает нашу церковь, это нужно либо не иметь совести, либо не иметь мозгу. Не нужно ассоциировать себя с теми людьми, обществе своем, которое борется с нашей церковью. Нужно молиться, Господи, ты видишь, наш спокойный тихий сад жизни был разорен. Они уничтожают нас. Господи, прекрати это. Положи, положи конец этому времени. Господи, убери и куда-то, откуда они взялись. Но каждого конкретного человека орудие в руках Бесовского. Не осуждайте и не злитесь на Это бедные люди. Им придется отвечать за то, что они делают. Отвечать Нет. Ну, дай бог, чтобы здесь на земле перед судом, перед законом. Если этого не случится, то им придется отвечать перед Богом, а это самое страшное. Это самое страшное. А вы, братья и сестры, держите. Главное, что у нас есть, это Евхаристия. Это то, вокруг чего мы спасаемся, то, что нас не только преображает, но дает утешение даже во время скорби. И эту Евхаристию им у нас не отнять. Да, они отняли у нас храм. Что осталось в храме, пусть остается в храме. Мы с со... Евхаристией уходим в другие храмы, пока которые у нас не возникли. Мы уходим в свои квартиры, в дома. Богослужение будет совершаться и продолжаться литургия до тех пор, пока мы с вами будем иметь эту возможность. Всегда будет. Я знаю, как начинали вы с меня? Ну мы сейчас и возвращаемся. Но самое главное, Евхаристия с нами. Спасение значит с нами. Ну а из храмов мы вышли. Я верю, что мы вышли в время. Господь, попустив нам немножко пострадать за Его имя, чтобы получить потом венец на небе, это время завершает. Мы в наши храмы вернулись. Но для того, чтобы память была людей, которые знают, что понимать, что пока Господь не положит пределы он не пока, И пока нам нужно надо... подниматься. Вот так брат. вот, Боже вам да помог. Пока Господь кожного из вас по сегодня не стоят. Важене ході, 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 Вам не соромно, Возь що ви за 10 років не зробили. Скажіть, та... будь ласка, ви будували цей храм? Е, будувала громада. Ви будували цей храм особисто? Громада, будувала. А чому ви стоїте там за будувається. Я частина цієї громади. Ви будували цей ми храм? Ви, ми вас перші разі тут бачимо. Я частина громади. Скільки ваша особиста сім'я дала коштів на будівництво цього храму? прихожанин. Ось цієї церкви. Цього, ця... А що ви по ту сторону. Як не знаю. Знаєте, а на пахі. Бачите, ви не знаєте. Перед Богом ви будете відповідати Знаете, всі, знає. за кожного ділам нашим. Не забудьте ці своє слово на страшному суді. Христос Христос. मिली करे